Всем привет! Меня зовут Марк. Меня зовут Лиля. И вы на канале Мистер Марк! Мы сегодня хотим рассказать и показать нашу коллекцию Лего. Сегодня мы вам покажем наш самый любимый и крутой Лего Техник! Сюрприз! Это кран Лего Техник. Набор 42082. Когда мы купили его в магазине, он работал с помощью этого механизма. Он опускал трос и поднимал, опускал стрелу и поднимал. Опускались опоры и все. И мы с папой решили изменить конструкцию и сделали супер крутым. Сейчас он работает с помощью этого планшета. Чтобы кран работал с помощью планшета, нам понадобилось несколько блоков, мотор и свет, и куча деталей. Кому интересно, сколько деталей, пишите в комментариях. А сейчас Марк вам покажет. Ребята, раз, два, поехали! Сейчас мы посмотрим, как же работает этот кран. Поехали! Ребята, если вам понравилось это видео, ставьте лайки и подписывайтесь на наш канал. Пока-пока!